как было уже сказано, мы молитвенно отмечаем не то, что уже было, не то, что уже есть, а то, что будет в грядущем, в будущем. И то, что коснется каждого. Это страшный суд. Нужно сказать, что церковь не просто так поставила эту неделю в страшном суде, после недели о блудном сыне. Дело в том, что многие из нас по своему легкомыслию и наивности могут подумать, что Бог мне все простит, как тот Отец в притче, и в принципе я могу делать все, что хочу. Но на самом деле такие мысли являются действительно очень легкомысленными. И это подобно тому, как если бы мы простили от сердца своего обидчика, который нас просил о, о прощании, да, чтобы мы его простили. Да? Но он опять начал делать э, то оскорбление, которое, которое как бы нас очень сильно сокрушало. Вот. Это такое вот некое дерзостное настроение. И как вот один говорит э, философ, что Бог меня простит, это его работа. Вот такие подобные мысли они являются как бы предтечей погибели человека. Вот. На самом деле церковь говорит о том, что страшный суд – это действительно очень страшное и неотвратимое явление. Вот как мы слышим а, в тропарях после первого графизма, там есть такие стихословные, что если праведник едва спасается, то где я, то где я явлюсь грешным? То есть, то есть, если, если праведник еле-еле спасается, то где я буду. Но нужно справедливости ради сказать, что Церковь говорит о страшном суде не для того, чтобы вернуть нас, нас в отчаяние. Нет, конечно. Но для того, чтобы вдохновить нас. Для того, чтобы мы сбросили эту шелуху наивности и легкомыслия. Дело в том, что Страшный суд будет перед тем, как все люди воскреснут. Это очень важно понимать, что многие из нас христиан думают, что человек умер, и душа его куда-то понеслась никуда, непонятно куда, и будет судиться. Все это очень непонятно. Но на самом деле человек перестанет на страшное судище вместе с этим делом. То есть мы воскреснем с этим делом, вместе с этим делом, в котором мы жили, мы будем стоять на страшном суде. И вот как раз Блаженный Августин такую фразу говорит, можно сказать, как холодные воды а, вылили. Он говорит, что все мы воскреснем, но не все возрадуемся. И дальше он добавляет, что даже если бы ты был бы великим, большим благодеятелем, и даже твоя душа содогнется на страшном суде. Вот, но на самом деле, еще раз скажу, стоит сакцентировать внимание на том, что не стоит отчаиваться, потому что сам Господь дает нам возможность пройти этот страшный суд. Он в пятой главе говорит, в пятой главе у Евангелиста Иоанна, что всякий, который слушает Слово Божие, и всякий, который В другом переводе переводится как всякий внебущий слово которые который прямо глубинно изучает слово Божие и старается его исполнить. И чтобы исполнить Слово Божие, конечно же, нужен духовный ход. Вот нельзя просто, знаете, проскочить в страшный суд как бы налегке, там, попивая кофе и читая там, инстаграм и так далее. Вот, Восточно-сирийские отцы, они говорят, что никто не восходил на небо, живя прохладно. То есть нам нужен, нам просто необходимо некоторое такое движение, некоторый подвиг, чтобы мы сподзрали себя, даже если нам не хочется это делать. Вот, и вот интересно, как просто Павел, когда он обращается к христианам в послании, он перед тем, как выдает свое наставление им, он прям так говорит, умоляю вас. И дальше продолжает свое наставление. Вот так и сегодня апостол Павел говорит нам, умоляю вас, меняйтесь, пока есть возможность. Идите за Господом, а не за этими миром. Потому что, как тот же апостол Павел говорит, что образ мира всего проходит. То есть мир, он скоротечный, как пар. Вот. Но тот, который исполняет волю Божию, он пребывает в время. Как говорит Иван Богослав, что, что тот, кто любит мир, тот нет любви отчи. Но, все, что в мире, это похоть плоти, похоть очей, любовь для житейской. Не, есть от отца, но от мира всего. И мир проходит по похоть его, но исполняющий волю Божию пребывает во Пусть этим мы вдохновимся, чтобы в Великий пост мы прошли это поприще не не с расслабленностью, не с какой ревностью, но с, с, с некоторой ревностью, желанием Богу угодить в великом посту. Пусть Господь нам даст ревность и желание, чтобы мы угодили Богу в этом, в этом Великом Посту, чтобы пройти в страшный суд и услышать добрый ответ на страшном суде, когда Господь скажет нам, войдите в радость Господа вашего. Аминь.